дождемся ночи здесь. Наконец достигли мы ворот Мадрида. Скоро я полечу по улицам знакомым, закрыв усы плащом, а брови шляпой. Как думаешь, узнать меня нельзя? Да, Дон Гуана мудрено признать. Таких, как он, такая бездна. Шутишь? Да кто ж меня узнает? Первый сторож, гитана и пьяный музыкант. И свой же брат, нахальный кавалер со шпагой под мышкой и в плаще. Что за беда? А пусть хоть и узнает. Только б не встретился мне сам король. А впрочем, я никого в Мадриде не боюсь. Ну то-то ж, сидели б вы себе спокойно в ссылке. Слуга покорный. Я едва-едва не умер там со скуки. Что за люди, что за земля, а небо точно дым, а женщины все куклы восковые. Эй, сеньор! А наши? Ма! Ну послушай, это место знакомо нам. Знал ли ты его? Как не узнать? Езжали бы сюда. А лошадей держал я в этой роще. Проклятая, признаться, должность. Вы и приятнее здесь время проводили, чем я. Поверьте. Бедная Инесса. Я так любил ее. Инеза? Черноглазая. 3 месяца ухаживали вы за ней. На силу ты помог, лукавый. Юль, ночью. Странную приятность я находил в ее печальном взоре. И помертвелых губах. Ты, кажется, не находил ее красавицей. Правда, не было в ней истинно прекрасно. Глаза, одни глаза. И голос, как у больного. Муж у него был негодяй суровый. Узнал я поздно. Бедная Инесса. Что ж, все за ней другие были. Правда? А будем живы, будут и другие. А то. Теперь которую в Мадриде отыскивать мы будем? Лауру. Я прямо к ней бегу являться. Дело. К ней прямо в дверь. А если... А если кто уж у нее? А если кто уж у нее? А если кто уж у нее? Прошу в окна прыгнуть! Ну, развеселились мы. Правда. Недолго нас покойница тревожит. А, да, это правда. Кто к нам идет? Сейчас она придет сюда. Кто здесь?
вы люди Донны Анны? Нет. Сами по себе мы, господа, мы здесь гуляем. А кого вы ждете? Сейчас должна приехать Донна Анна на мужнину гробницу. Как? Донна Анна де Сольва? Супруга командора убитого... Не помню кем. Развратным, бессовестным, безбожным Дон Гуаном. Ого, молва о Дон Гуане и в мирный монастырь проникла даже. Отшельники хвалы ему поют. Он вам знаком, быть может? Нам? Немало. А где-то он теперь? Он в ссылке, далеко. И правильно. Чем далее, тем лучше. Все бы их развратников в один мешок да в море. Что? Что ты врешь? Молчите, я нарочно. Так вы говорите, здесь хранили командора? Здесь. Памятник жена ему воздвигла. И приезжает каждый день за упокой души его молиться и плакать. Что за странная вдова? И не дурна? Мы красотой женской прельщаться не должны. Но лгать грешно. Не может и угодник в красе ее чудесно не сознаться. Недаром же покойник был ревнив. Он Донну Анну взаперти держал. Никто из нас не видывал ее. Я с ней бы хотел поговорить. Донна Анна никогда с мужчиной не говорит. А с вами мой отец? Со мной иное дело. Я монах. Да вот она. Отец мой, отоприте. Сейчас, сеньора, я вас ожидал. Совсем не видно под этим черным вдовьим покрывалом. Чутюсенькую пятку я заметил. Да хватит с вас. Вас воображение. В минуту дорисует остальное. Оно у вас проворнее живописца. Вам все равно с чего бы ни начать. С бровей, листок. Ну послушай, Лепарелла. Я с нею познакомлюсь. Еще как надо. Мужа повалил. Да хочет поглядеть на вдови слезы. Бессовестный. Однако уж и смерклась. Пока луна над нами не зашла и в темный сумрак тьму не обратила. Зайдем, Мадрид. Зайдем. Испанский гран, как вор, ждет ночи и луны боится. Проклятое житье, да долго ль будет мне с ним еще возиться? Право, сил уж нет. Да, не удавалось. Сегодня каждое движение, слово, я вольно предавалась вдохновению. Слова лились, как будто их рождала не память рабская, но сердце. Правда, да и сейчас глаза твои блестят, и щеки разгорелись, не проходит в тебе восторг. Лаура, не давай остыть ему бесплодно. Станцуй, Лаура, станцуй же нам что-нибудь. Станцуй, просим. Еще. Давай, станцуй. Лаура, станцуй. Станцуй, что угодно, станцуй, просим. Станцуй, пожалуйста, просим. Лаура. Пожалуйста, Лаура, станцуй. Станцуй, Лаура. Лаура, давай. Станцуй. Станцуй. Давай. Thank you.
линии жизни одна любви в музыку уступает. Но и любовь, мелодия, взгляни, сам Карлос тронут, твой угрюмый гость. Какой же Тань, сколько в нем души. А чья же музыка, Лаура? Дон Гуана. Что? Дон Гуана? Да, и сочинил когда-то. Наверное, друг. Твой Дон Гуан, безбожник и мерзавец. А ты, ты дура. Что? Да ты с ума сошел? Да я сейчас велю тебя зарезать моим слугам, хоть ты испанский грант. Завяжи! Лаура, перестань, Дон Карлос, не сердись, она забыла. Забыла что? Что Гуана поединки честно убила его родного брата? Правда, жаль, что не его. Прости, Лаура, я глуп, что сердился. Ах, сам сознаешься, что ты глуп. Так, помиримся? Прости, Лаура, но знаешь, не могу я слышать это имя равнодушно. А виновата ли я, что поминутно мне на язык приходит это имя? Не виновата. Ну, в знак того, что ты совсем уж не сердита, станцуй, Лаура, станцуй еще. Да уж, на прощание. Ну, что же я станцую? Прошу вас, дам. Очень приятно было побывать у тебя. Спасибо. Прощай, Лаура. Прощайте. До скорого. Ты бешеный. Останься у меня. Ты мне понравился. Ты Дон Гуана мне напомнил. Как выбранил меня. Естественно, зубы скрежет. Счастливец. Так ты его любила? Очень. Да. И любишь и теперь? Всю минуту? Нет, не люблю. Мне двух любить нельзя. Теперь люблю тебя. Скажи, Лаура, который год тебе? А 17 лет. Ты молода. И будешь молода еще лет 5 или 6. Еще лет 6 вокруг тебя они толпиться будут. Тебя ласкать, лелеять и дарить. И серенадами ночными тешить. И убивать друг друга на перекрестках ночью. Но пройдет пора. Глаза твои впадут. И веки сморщись почернеют, и седина в твоей косе мелькнет. Тогда, Лаура, что скажешь? Тогда? Зачем об этом думать? Что ты разговор? Или у тебя всегда такие мысли? Пойди, открой балкон. Небо тихо, недвижим теплый воздух. Ночь лимоном и лавром пахнет. Яркая луна на синеве густой и темной. И сторожа кричат протяжно, ясно. А далеко на севере, в Париже, быть может, небо тучами покрыто. Холодный дождь и ветер свищет. А нам какое дело? Слушай, Карлос, я требую, чтоб улыбнулся ты, тот же. Милый демон. Эй, Лаура! Кто там, чей-то голос? Лаура, отопри! Дон Гуан, неужели, боже! Здравствуй, моя Лаура! Кто у тебя, моя Лаура? Я, Дон Карлос! Вот нечаянная встреча. Я завтра весь к твоим услугам. Нет, теперь, сейчас! Дон Карлос, перестаньте. Вы у меня. Извольте идти вон. Я жду, ведь ты при шпаге. Ну, если тебе не терпится, изволь.
может, он жив еще? Да, жив. Гляди, проклятый, ты прямо в сердце ткнул его. И кровь не идет из треугольной ранки, а уж не дышит. Каково? Что делать? Он сам того хотел. Эх, Дон Гуан, досадный прав. Вечные проказы. Ты все не виноват. Откуда ты? Давно ли здесь? Я только что вернулся. И то тихонько, ведь я не прощен. И тот же вспомнил о своей Лауре. Что хорошо, то хорошо. Да полно. Не верю. Ты мимо шел, и дом увидел. А вот и зашел. Спроси у Лепарелла, я Лауру пришел искать в Мадриде. Ах, милый друг. Постой, при мертвом? Не беспокойся. Перед рассветом я вынесу его под япончою. И положу на перекрестке. Только смотри, чтоб не увидели тебя. Когда ты их застал? И давно ты его любишь? Кого? Ты, видно, бредишь. А сколько раз ты изменяла мне в мое отсутствие? А ты, повеса? А я? Нет, позже поговорим. Все к лучшему. Нечаянно убив Дон Карлоса, отшельником смиренным я скрылся здесь. И вижу каждый день мою прелестную вдову. И кажется, был я и замечен. Я думаю, без нее скучает командор. Каким он здесь представлен исполином, какие плечи, что за Геркулес? А сам покойник мал был и щедушен. Здесь, став на цыпочки, не мог бы он до носу своего бы дотянуться. Когда за Искуриалом мы сошлись, наткнулся мне на шпагу он. И замер, как на булавке стрекоза. А был он горд и смел, и дух имел суровый. Ах, вот она. Опять он здесь. Отец мой, я развлекла вас в ваших помышлениях. Простите. Я просить прощения должен у вас, сеньора. Может, я мешаю печали вашей вольной изливаться? Нет, мой отец. Печаль моя во мне. При вас мои моления могут к небу смиренно возноситься. Я прошу и вас свой голос с ними соединить. Мне молиться с вами, Донна Анна? Я недостоин участи такой. Я не дерзну порочными устами мольбу святую вашу повторять. Я только излез благовению смотрю на вас, и я дивлюсь безмолвно. И думаю, счастлив тот, чей хладный мрамор согрет ее дыханием небесным и окроплен любви ее слезами. Какие речи странны. Сеньора. Мне вы забыли? Что? Что недостойный отшельник я? Что грешный голос мой не должен здесь так громко раздаваться? Мне показалось, я не поняла. Ах, вижу я, вы все узнали. Что я узнал? Так, я не монах. У ваших ног прощения умоляю. О боже, встаньте, встаньте, кто же вы? Несчастный, жертва страсти безнадежной. И здесь, при этом гробе, пойдите прочь. Минуту, Донна Анна, одну минуту. Если кто зайдет. Решетка заперта, одну минуту. Ну что, чего вы требуете? Смерти. О, пусть умру сейчас у ваших ног. Пусть бедный прах мой тут же похоронят. Не подле праха милого для вас, ни тут, ни ближе, дали где-нибудь там, у дверей, у самого порога, чтобы его могли коснуться вы. Легкую ногой или одеждой, когда придете на этот гордый гроб, кудри наклонять и плакать. Вы не в своем уме. Или желать кончины Донна на знак безумства? Когда бы я был безумцем, я бы не стал мечтать, я бы имел надежду любовью нежной тронуть ваше сердце.
Когда бы я был безумцем, я бы не стал страдать безмолвие. И так-то вы молчите? Случай, Донна Анна, случай увлек меня. Иначе б никогда не узнали вы моей печальной тайны. Я слушать вас боюсь. Я замолчу. Лишь не гоните прочь, я должен видеть вас, раз уж на жизнь я осужден. Пойдите, здесь не место таким речам, таким безумством. Завтра ко мне придите. Если вы клянетесь хранить ко мне такое же уважение, я вас приму. Но вечером, позднее, я никого не вижу с той поры, как овдовела. Ангел Донна Анна, утешь вас Бог, как сами вы сегодня утешили несчастного страдальца. Пойдите ж прочь. Минуту, Донна Анна! Нет, видно мне уйти. К тому ж моленье мне в ум не идет. Вы развлекли меня речами светскими. Завтра я вас приму. Еще не смею верить. Еще не смею счастью своему предаться. Завтра я вас увижу не здесь, не украдкую. Да, завтра, завтра. Как вас зовут? Диего де Кальвадо. Прощайте, Дон Диего. Липарелло! Что вам угодно? Мила Липарелло! Завтра вечером, позднее! Мила Липарелло! Я счастлив, как ребенок! С Донной Анной вы говорили? Да, с Донной Анной! И, может быть, она сказала вам два ласковых слова? Нет, больше слов она сказала! Или же ее благословили вы? Нет, нет, она свидание мне назначила! Неужто? О, вдовы! Да. Все вы таковы! Я петь готов! Я рад весь мир обнять! А командор, что скажет он об этом? А ты думаешь, он станет ревновать? Уж права нет, он человек разумный и, видно, присмирел с тех пор, как умер! Нет, посмотрите на его статую! Кажется, на вас она глядит! На меня! И сердится! Что ж, тогда проси ее завтра вечером позднее к Донне Ане в гости! Статую! Гости звать! Зачем? Ну уж, право, не для того, чтобы с нею говорить. Проси ее завтра вечером позднее к Донне Ане встать у двери на часах! Охота вам шутить. И с кем? Ступай же! Но! Ступай! Преславная, прекрасная статуя! Мой барин Дон Гуан покорно просит вас... Ей-богу, не могу! Мне страшно! Трус, вот я тебя! Мой барин Дон Гуан покорно просит вас прийти и встать у двери на часах в дом супруги вашей. Что, будешь? Что там? Что сделалось с тобою? Ты кланяешься? Нет, не я, она! Ну смотри ж, бездельник! Я, Дон Гуан, прошу тебя явиться к твоей супруге, где завтра буду я. Что, будешь? О, боже! Что? Я говорил! Уйдем! Просит принять его. Диего? Я сейчас не могу. Подожди.
Зови его. Я приняла вас, Дон Диего. Только, боюсь, моя печальная беседа скучна вам будет. Бедная вдова, все помню я о своей потере. Что ж вы молчите? Наслаждаюсь молча. Смелейший Дон Анны быть наедине. Здесь ни там, ни при гробнице мертвого счастливца. Дон Диего, так вы ревнив. Мой муж в гробе вас мучил. Я не должен ревновать. Он вами выбран был. Нет. Мать моя велела мне дать руку Дон Альваро. Мы были бедны, Дон Альваро богат. Счастливец. Он сокровища пустые принес к ногам богини. Вот за что вкусил он райские блаженства. Узнал бы вас раньше, все, мой сан, мои богатства, все бы упало к вашим ногам. Я был бы раб священной вашей воли. Диего, перестаньте. Я грешу вас, слушая. Не вас любить нельзя. Два должна и гроба быть верна. Ах, если б знали, как Дон Альваро меня любил. Не мучьте сердцем и вечным упоминанием супруга. Я чувствую себя казненным, хоть казнь заслужил, быть может. Чем же? Вы узами святыми не связаны ни с кем, не правда? Полюбив меня, вы предо мной перед небом правы. Пред вами? Боже! Разве виновен он передо мной? Скажите, в чем же? Нет, нет. Диего, что такое? Вы предо мной не правы, в чем скажите? Нет, не могу. Диего, это странно. Я вас прошу, я требую. Нет, нет. А, так-то вы моя послушная воля. А что сейчас вы говорили мне? Что вы рабом моим желали быть? Я рассержусь, Диего, отвечайте, в чем предо мной виновного. Нет, вы ненавидеть станете меня. Нет, нет, я вас заранее прощаю, но знать желаю. Ужасно. Вы мучите меня. Я остро как любопытно. Что такое? Как меня могли вас оскорбить? У меня врагов и нет, и не было. Убийца мужа один и есть. Идет к развязке дело. Донна Анна, несчастный Дон Жуан вам не знаком? Нет, отроду его я не видал. Питаете ли вы в душе к нему вражду? По долгу чести. Но вы отлично радитесь мне от моего вопроса. Дон Диего, я требую. Что если б Дон Гуана вы встретили? Тогда бы я, злодея, кинжал вонзил в сердце. Донна, да где твой кинжал? Вот, друзья что? Моя! Я не Диего, я Гуан! Не может быть, не я Дон Гуан, я убил мужа твоего! Я Дон Гуан, и я тебя люблю. Донна, да что с тобой? Очнись, опомнись! Твой Диего, твой раб у ног твоих! Оставь меня! Ты мне враг, ты у меня все, что я в жизни! Я буду лишь для тебя. Так это Дон Гуан. Не правда ли? Он был описан вам злодеем, извергом. О, Донна Анна, мало быть может, не совсем не прав. На совести устал и много зла, быть может, тяготеет. Так разрада был я долго покорный ученик, но с той поры, как вас увидел, я весь переродился. Да, Дон Гуан красноречив, я знаю. Слыхал я, хитрый искуситель. Вы, говорят, безбожный развратитель, вы сущий демон. Сколько бедных женщин вы погубили. Ни одной, да, на ней я не любил. Я поверю, чтоб Дон Гуан влюбился в первый раз, чтоб не искал во мне он жертвы новой. Да б я вас обманывать хотел, сказал бы это имя, которое не можете вы слышать. Кто знает вас? Ну, как могли прийти сюда? Здесь узнать могли бы вас, ваша смерть была бы неизбежна. Что значит смерть?
За светлыми к свиданию безропотно отдам я жизнь. Ну как же отсюда выйти, вам неосторожно. И вы заботитесь о бедной, несчастной жизни Дон Гуана. Так ненависти нет в твоей душе небесной, Дон Анна. Если б вас могла я ненавидеть. Однако ж надо нарастаться нам. Когда я вас увижу? Не знаю, когда-нибудь. А завтра? Где же? Здесь. Ах, Дон Гуан. Сердце мое слабо. Зовут прощение мирный поцелуй. Пора, пальцы. Один холодный мирный. Какой-то неотвязчивый. На, вот он. Что там за стук? Скройся, Дон Гуан! Что с тобой? Дон Анна! Брось ее! Все кончено! Дрожишь ты, Дон Гуан! Я... Нет! Я звал тебя! И рад, что вижу! Дай руку! Вот она! О, тяжело! Пожать и камень на его деснице! Пусти, пусти мне руку! Мне больно! Все кончено! О, Дон Анна!